Эвакуация 200 и миссии Черным выехали на лок... одну из локаций, предполагаемого захоронения в район Ямполя, там, где в 2014 году велись ожесточенные бои за данное село, и боевики понесли огромные потери, так как и с украинской стороны тоже ребята понесли большие потери, и наша группа выехала для того, чтобы установить предполагаемое место захоронения. Прибыв на это место, мы действительно обнаружили, что на поле огромное количество человеческих останков валяется просто поверху. Предполагать, какого периода этой останки, мы как бы и сразу не могли. Да? Мы оцепили данную территорию, сделали шурфы, проверили на наличие боеприпасов. При первом шурфе были обнаружены человеческие останки, точнее массовое количество человеческих останков. В дальнейшем, когда была произведена полная расчистка останков, были обнаружены личные вещи. И это оказались бойцы Красной Армии, предположительно, 99-й стрелковой дивизии. В 1942 году она штурмовала данные объекты. К сожалению, в течение этих четырех месяцев штурма они понесли огромные потери, и так, ну, так и не смогли взять этот рубеж. Как бы не оправдалось то, что это останки либо боевиков, либо украинских военных, потому что предметов, относящихся к этому периоду, просто не было. Были найдены лозы личные, познавательные знаки, также звездочки на шапке. Это была зима 42 -го года, поэтому фрагменты шинелей, фрагменты теплого обмундирования. Три медальона, которые были найдены при бойцах, будут переданы в Киев на экспертизу для установления личностей, данных людей. И в дальнейшем перезахоронение в селе Рай Александровка, в дне освобождения села, мы надеемся, проведется это именно захоронение. Так, второй ряд поверхностных шесть бойцов, да? Нет, а тут ну, карьера я надеюсь. рядом. Будешь что снять,